А вот, было принято принять в целом заявление общественного совета и было дано предложение доработать это обращение для заявления да? а не, не совсем понятно какова дальнейшая будет процедура то есть что будет с этим заявлением оно будет как-то голосоваться потом на общественном совете на отдельном заседании или, то есть хотелось бы какой-то ясности в этом вопросе. И еще в качестве реплики, насколько я понял, голосовали о том, чтобы поручить членам правления общественного совета доработать это заявление. У меня, может быть, там вот Марк Иванович было, я услышал, ну, какой-то такой, ну, то, что, по крайней мере, мне было понятно по поводу заявления, может быть, Марковича Зогова внести в эту группу рабочую по доработке? Может тогда хотелось бы некоторой явности, что будет с этим заявлением после доработки? Ну, скажу так, во-первых, заявление, то есть текст проекта заявления принят за основу. Уже на сегодняшний день прозвучали... От того же Галаура, дельные предложения, которые нужно включить в текст. Также, что такое управление, это председатели всех комитетов. Пожалуйста, подавайте председателю комитетов свои предложения. Председатель приходит. Правление голосует о включении или не включении. Обрабатывается окончательный вид и выставляется на сайте. Я... И в других средствах массовой информации. Я полностью удовлетворяю вашу... Да. Да. Ну, то есть, я так понимаю, окончательный вариант будет голосоваться по заправлению. А, то есть от имени всего совета... У меня есть такое предложение. Вот те, кто подавал здесь, озвучивал свои... Я хотел бы обратиться к председателю руководства руководству нашего совета, пригласить таких -то товарищей, ну, с правом совещательного ну, голоса, чтобы они могли как посодействовать в доработке Вы такой Так, если... да, принесли. Александр, Я что уже вот Валерий Владимирович Да, по Я правильно поняла, что мы назначим дату обсуждения, но по праву к этому тексту, да? А Опубликуют на сайте. И все, кто захочет, придут и поучаствуют в окончательном обсуждении текста. Правильно? Давайте Вот мы проходы, давайте сразу примем решение. Понедельник. Во сколько? 13.00. Четвертый подъезд, пятый этаж. Пожалуйста. Почему? Понедельник.